Мы сейчас идем в магазин, который находится по городу на двухэтажном автобусе. Легенды и подписные издания. Это любимый книжный магазин. Пойдем смотреть, какие книги сейчас покупают в Петербурге. В этом магазине мне нравится практически все. Полки с книгами очень аккуратно организованы и разделены на разные жанры. И на самом деле это очень облегчает поиск нужной тебе литературы. Ты можешь найти стенд с зарубежной литературой, с русскими классиками, с научной фантастикой и так далее. В магазине очень много солнечного света, потому что есть большие окна. И, конечно, читать намного удобнее, когда свет не от лампы, а естественный свет. Как я уже сказала, книги продают разных жанров и разной формы. Книга может быть в бумажном переплете или, например, как я сейчас смотрю, в тонкой обложке. Но все они разных цен и разной категории. Здесь работают настоящие книжные черви. Люди, которые безумно любят читать и знают огромное количество книг и авторов. И это на самом деле хорошо видно по их инстаграму. Мне нравится рубрика, в которой задают вопросы «Какая ты сегодня книга?». И ребята, работающие в магазине, знакомят нас с разными книгами и говорят, почему они сегодня эта книга. Подписные издания находятся в Санкт-Петербурге. Ну и, конечно, вы можете найти любую литературу о моем любимом городе здесь. В подписных изданиях активно проходят различные мероприятия. Это могут быть встречи с авторами или лекции на какую-то интересную тему. После того, как вы купили книгу, вы можете подняться на второй этаж и купить что-нибудь выпить или попить, и открыть книгу, начать читать ее, как это сделала я. Шикарно. Какой хороший день. So this is what goodbyes are said for, but I don't even know you no more. Ну а на кассе можно найти много разных ништячков, чтобы заполнить свой поход в магазин. Forget you.
as these lips impress you. Ну что, ребята, я люблю читать, и так как я живу за границей, конечно же, покупать вот такие толстые книги это не всегда удобно. Поэтому у меня есть дома книжка, которая называется Kindle. Она всегда мне помогает, она меня спасает, и я люблю читать книги именно на ней. Но всегда, когда я приезжаю сюда, я покупаю хотя бы маленькую, тоненькую, но книгу, чтобы прочитать в самолете, в аэропорту или, например, в этом отпуске. Поэтому я решила купить толстую книгу, которую я уже начала читать на электронной книжке, но закончу ее читать на бумажной. Поэтому идем домой. Эти две книги я купила в первый свой поход в магазин, и самую толстую я уже прочитала. Она читается очень легко, это детектив. Эту книгу я оставлю для Гонконга, то есть я ее начну читать в Гонконге. Эти три книги мы покупали позже с подругой. Две книги мы купили одинаковые, чтобы потом их обсудить и начать такой свой мини-книжный клуб. Это книги о Петербурге, легенды Невского проспекта и название «Собор», книга об Исаакиевском соборе, о зодчем, то есть об архитекторе, который строил этот собор, роман. И эта книга фантастика, я не знаю, зачем я ее взяла, но мне интересна была сама история, потому что здесь само действие проходит как бы в параллельном мире, в магическом Петербурге, и когда все пошло не так, как случилось в истории. Это все я увожу в Гонконг, а это я отправляю на свою полку.